is called the symbol, which sometimes is believed to be a symbol of some Eastern religion or whatever. So it's like this: you take a circle and you take a center, you take a diameter, and we make it smaller circles, two smaller circles here. So it's also a circle. So this is a circle. And this is a big circle. And we make also a circle here. Like this. And then we get a kind of line. And then we cut such a thing. I didn't know actually, I'm sorry, but I didn't know how it's called in English. In Russian, it's called in. Yeah. But I don't know what is in is белый или черный. In это черный и женский символ, а янь это мужское и бездельный. Значит, вы все знаете. Значит, янь это белый. Да? In это черный, а янь это белый. Соответственно, we will consider only one of them. And the problem is divide this unknown English word, so divide every line in Russian in into again two equal pieces. Actually, if you know how to divide it into two, you will probably easily find how to divide it in any number of pieces. But just for simplicity, you can divide it into two. Okay, do you know something? Символ прочее. Вот надо это порезать на две равные части фигуры. Oh, fantastic! And you know how to split it in three parts? Not yet. Not yet, okay. Don't look, you should invent. It's unfair. Уже наиболее продвинутые товарищи разрезали на две части. They are very clever people. Who invented how to do two pieces, and I guess they will soon invent how to do it for any number of pieces. That is again the same thing. Here this line was like this line and like this line. And here this line is like this line. If we can also rotate it and put here the same circle. Okay, let's try it here. Okay, can you show here? Okay, can you show the picture? Okay, maybe someone else can show. Okay. Когда вы рисуете дугу, полезно нарисовать целую дугу, сделать, чтобы дугу. Это на две части. Это на две части, да. А на три, как? Ну, похоже. Похоже, правильно. Но как именно? Как это аккуратно нарисовать? Вот. Ну, на 4 можете разделить? Сейчас попробуем. Давай. То есть, на самом деле, можно разделить. There is the same idea can be used to divide into 2 pieces, into 3 pieces, 4 pieces, 5 pieces. So, there is a general idea which can be applied a bit like here. We can divide into 2 pieces or in 3 pieces. And here we can also divide into 2 pieces. Когда вы рисуете дугу, не рисуете целую окружность. Она что ли выходит за пределы большой окружности? Тогда она не такого радиуса, как та. Сейчас, слушайте, ну можно нарисовать тогда одну картинку, только с правильными линиями? Вот у вас целая картиночка с правильными.
вы можете нарисовать на отдельности речь, что это неправильная линия. Нарисуйте сначала все карандашом, смотрите неправильную линию. Потому что получается, как так, что ничего понять. Там careful people draw very nice picture. So can you draw your picture on the board? Вы ищете. На 5 частей или на 3, как вы хотите. So there is a nice, just sit down, we will come to your picture next. Нет, а может вообще придам пройти показать, что ты еще чего? Нет, нет, сейчас мы нарисуем за нас. Относить тяжело. Окей, if you can instruct me how to draw, I can draw. So I wait a minute, let's look. Let's look. So we have this line, circle, and we have this circle. And the cutting line will also be a circle, an arc of the circle. So well, that's for two, it's easier. Okay. So for two, we do it like this. So we draw a circle, just a vertical line, and a circle like this. And then here. And then we draw the line using your cutting line as just the part of this circle. It's palm. This is the cut line. So it's part of the circle, of the same circle, of the same size, but not horizontal this way, horizontal this way, but vertical. So we put the diameter here and draw a circle, it will go like this. But this part we don't use. We use just this as a cutting line. So this is part one, and this is part two. So it's quite complicated. It's not what you. You try the different things. So, we should explain why the one part is equal to two part. Почему части 1 и 2 на самом деле одинаковы? Кто это видит? Сейчас. Вот понятно ли, что части 1 и 2 реально одинаковы? The parts 1 and 2 are equal. We can somehow move one and put it to another. To make them coincide. Мы можем совместить их друг с другом какими действиями. Что мы должны сделать с частью 1, чтобы она наложилась на 2? Повернуть. So, for example, this is part 1, A, of части 1. And this is part B of части 1. Where are the similar parts of part 2? Let's draw it inside. So A is just this part. To be even to be better, we can draw it like this. It will use it's let and B. Yeah, and B. Can you draw it? No. Imagine that just B written like this, and you move it. How it will do it? It should be inside the second part, in this part. Shouldn't go outside the second. Okay. So you see B is somehow here. So here the B will be like this. And if this is point negative of C, where is C there? The C is here. Or if you want to write it exactly to coincide, you should write it like this. So, понятно, почему совпадает? Понятно, как нарисовал эту картинку, почему совпадает? Вот у нас была эта окружность, вот эта. Мы ее просто всю повернули. И всю эту дугу повернули. И, соответственно, еще раз, если еще раз повернуть, получится вот это. Мы ее два раза поворачиваем на 90 градусов, и в результате она поворачивается вот сюда. Соответственно, вот при повороте на 90 градусов эта часть переходит в эту часть, а эта часть переходит в эту часть. То есть тут как бы вот вся эта штучка совместится с этой, если ее повернуть. Ну что, не убедительно? Что, не это самое? Не понятно про поворот? Ну у нас как бы, хорошо, давайте я вам объясню иначе. Вот пусть у нас имеется круглый кеп.
И имеется фигурный нож. Такой фигурный нож, который, ну, вообще как угодно там устроен. Я не знаю, какой вот такой фигурный нож. Мы в кексе сделали дырку. Потом повернули нож на какой-то угол. И снова сделали в кексе дырку. Прорезали кекс вот прямо как вот, при кривой линии, какой угодно. Потом снова повернули на такой же угол. И снова прорезали в кексе дырку. Ну и так дальше. Ну я уж не могу нарисовать так красиво. Еще вот кекс составляет такие следы, там хоп-хоп-хоп-хоп. So we make it, we have a cake, and we have a knife, which is not straight, we have a knife like this. And we make a cut, plop, hop, hop, at the same angles. And there is a main idea. Whatever the form of the knife is, it can be arbitrarily complicated, it can be anything. So whatever the complicated knife we use, still all the parts will be exactly the same. Because they just are bounded by this knife in two positions. So this part, it moved to this part just by rotation. So we rotate around this one. And now we have a very complicated knife. We have a knife like this. And to make a cut here, then we rotate it. And to make a cut here, and then we make a cut here. So we just make three cuts according to the circle, and like this, we rotate it by the same angle, 90 degrees. And so we get equal parts. Ну чего? Понятно это, почему части одинаковые? Не очень. Не очень. Хорошо, а как разрезать это три одинаковые части? How use the same tool to cut into three equal parts? Да, ну нарисуйте его. Давайте мы зададим какое. What to do with three equal parts? So now we don't need this one. Or maybe you can cut into four equal parts, then it will be reused. Если вы на четыре части разделили, то это можно стирать и использовать. Мы еще поворачиваем этот нож, даже кривой нож, мы поворачиваем. Подождите, нож, вы как-то рисуете нож уже совершенно. Он должен быть настоящим кривым ножом. В форме окружности. Значит, надо рисовать окружность, которая вот здесь. Можете вы нарисовать окружность? Вот это окружность. Это в идеале будете нарисовать. Если вы уже нарисовали идеально, то давайте рисуем идеальный ров. Вот и идеально. Теперь надо на этот идеальный построить окружность. Можете нарисовать. Но надо вот как-то взять вот так, вот и сделать. Слишком далеко. Нет, ну уже я так попробуйте это сделать. Окей, ну, как-то у нас сохранится, не получается слава. Ну ладно. Значит, the idea that we have to rotate this. So we rotate C to the middle point here. And we construct the square circle using the diameter. Like this. So it's just exactly the same curve as this one, but rotated. And then you also need to do something in this part. Cut this part into two. Can you do this? Yeah, but can you draw something? Without computer, I understand it's difficult, but still. So this is a diameter. I'm drawing for you a diameter. And then you can try to draw a circle. Сюда не надо. What a strange idea of a circle you have. Что-то у вас, как вы не так себе представляете круг, у вас не круг. То берем круг. Вот так, да? Вот.
the line, and this is the line, and this is the line. So you see the same idea. We have the knife of complicated form, then we rotate it, push it, rotate, push, rotate, push, rotate, push. So we get just many times we rotate by the same angle and create pieces. And all the pieces are the same. Мы бы взяли вот такой круг. Представьте себе, вот у нас имеется там, ну, я не знаю, там тесто. Вот есть большой круг из теста. А мы взяли маленькую тарелочку и в этот круг пропечатали такую вот линию. Потом повернули эту тарелочку, пропечатали перпендикулярно. И повернули еще раз тарелочку, пропечатали. То есть смотрите, вот у нас имеется одна часть. Вот она ограничена вот этой окружностью, кусочком, потом внешней окружностью, потом внутренней окружностью. То есть она состоит из двух окружностей и вот одной большой. Теперь, значит, ровно то же самое будет, если все это повернуть на 90 градусов. Смотрите, вот у нас имеется. Имеется вот эта дуга тоже. Вот эта дуга. Вот это вот было как бы один, это один штрих. Потом мы идем вдоль окружности. Вот это было два, а это два штриха. Мы идем по полукругу, потом мы идем по четверти большого круга, а потом возвращаемся обратно по полукругу. Вот мы идем вот так, а здесь шли, вот здесь было три. А здесь мы идем с этой стороны три штрих. То есть вот эта фигура на самом деле устроена ровно так же, как эта. Поэтому. И они вместе, они как раз дают то же самое, что мы хотели. Они как раз так вкладываются, вместе получается вот эту штучку. То есть мы вот эту штучку в конце можно было получить предпрессованием вот двух положений. Мы взяли еще третье положение посередине. Ясно, что между. Ну вот она как бы вращается, но давайте я же иначе могу объяснить. Представьте, что у нас имеется вот такая штука, и мы ее вращаем. Тогда она заметает какой-то кусок. Ну вот я не просто как ходим, могу ничего нарисовать. Она заметает вот такой кусок. Так, что-то она замела. Потом мы ее дали еще извести, но там другим цветом. Она замела еще кусочек зеленый. А вместе она замела вот всю эту большую. Ясное дело, что она на первой части пути и на второй части пути замела совершенно одинаковые кусочки.